Ты грязный черт, ты чего сделал? Даже понимает, как простуда жить мешает. И другим не мешай жить. Цитавир – проверенное средство для борьбы Пиво с простудой и выпьем, и гриппом. кашлять не будешь. При ОРВИ прими Цитавир 3. Что ты кашляешь? Что есть рингалин. Пиво выпьем, и кашлять не с будешь. любым типом кашля, сухим или влажным, для взрослых и детей с 3 лет. И сухой, и влажный кашель. Тебе, небось, хорошо в армии. Такому кабану-то. Проблемы с пищеварением? Покушай-то. Фистал. Фистал содержит 3 компонента для комплексного симптомов. Фистал. Придай уверенности пищеварению. При проблеме нерегулярного стула и запора Дюфалак за счет двойного действия мягко очищает кишечник, нормализует его микрофлору, восстанавливает. После контакта с человеком, Ну, а потом поебались, с одной дурой. зараженным ОРВИ и гриппом, принимайте ингаверин, ведь он снижает риск развития заболевания. Молодья, Ингаверин блядь, протестирован полилась. в Германии. Куски говна-то остались. Привычные таблетки. Но для переваривания пищи важны мелкие частицы. Капсула Крион с сотнями миллимикросфер помогает лучшему пищеварению. Крион. Умная капсула для пищеварения. Ой, на работу. Как вы старательно не чистили зубной пастой с обычной пастой, очищающие таблетки Корега Чтобы чистый был. справятся с этим. Чистить, сука. Вот, блядь, нужно чистить. Вот, быстро, быстро. Кто у нас проснулся? Как поспал, братишка? Маме улыбнулся. Кто у нас Ты что, обосрался, что ли, мудак, блядь? так сладко спал? Хули ты сделал? Ты что, мудак ты совсем, блядь? В обычных подгузниках. Смотри, мухи, они тебе спать мешают, мухи. Доверьте ночной комфорт трусикам Памперс с анатомической посадкой. Они мягко прилегают. Вот, я не сразу, я тебе честно говорю, я просто хотел тебе сделать доброе дело. С влагой до 12 часов, чтобы малыш чувствовал только комфорт и мамину любовь. Памперс номер 1 в России. Добрый день. Здравствуйте. Сегодня я ваш стоматолог. Проходите, пожалуйста. Проходи, браток, проходи. Пошире, пожалуйста. Обычная щетка не лучший вариант. Мы возьмем... Ну да, покажи мне, как я буду чистить. Ее круглая насадка удаляет до 100%. Чтобы чистый был. Чем обычная щетка. И заботится о здоровье десен. А датчик покажет, если вы надавите слишком сильно. Почувствую разницу. Сам кнопку нажал, ощущение, будто профессионал чистил. Профессионал. Чистый говно, блядь. Прощай, обычная щетка. Угадайте с подарком от Oral-B. Тигр, сердиться будешь себе дороже, понимаешь? Хорошо, что есть новопосит, который содержит Куски говна-то остались. экстракт семитрав и противотревожный компонент. Его двойное действие помогает бороться с нервными состояниями. Новопосит. Двойное действие против раздражительности и тревоги.